Стою на остановке в город и любуюсь красотой. Опять все присыпало снегом. Опять ночью был снег. Присыпало снегом. Стоим, ждем автобуса. Мимо проносятся машины в город Ярославль едут. Вот такая вот природа у нас. Красота. И там все леса. Дорога. Проходит в середине лесов. Видите? Вот такая вот красивая природа. Все засыпано снегом. Да, вот вдаль. Елочки, березки. Красота.